Приводится хадис Абу Хурейра, ради Аллаху та'аля анху, о том, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, сказал: «Инна Аллах та'аля ярда лакум саласа, ва якраху лакум саласа». Поистине Аллах доволен для вас 3 вещами и ненавидит для вас 3 вещи. فَيَرْضَ لَكُمْ أَنْ تَعْبُدُوهُ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَأَنْ تَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Аллах доволен для вас, когда вы поклоняетесь только Ему, не предаете Ему ничего в сотоварищи, когда вы все держите за ветвь Аллаха вместе и не разделяетесь. وَيَكْرَهُ لَكُمْ قِيلَ وَقَالَ وَكَثْرَةَ السُّؤَالِ وَإِضَاعَةَ الْمَالِ. И не любит для вас 3 вещи. Это قِيلَ وَقَالَ, пересуды, وَكَثْرَةَ السُّؤَالِ, многочисленные вопросы, وَإِضَاعَةُ الْمَالِ, и когда губят имущество. Хадис, который передал Муслим. И говорит имам ан-Навави, до этого мы давали шарх, комментарий к этому хадису, говорит ан-Навави, рахимахуллах. Потом он приводит другой хадис здесь от Варрада, секретаря Мугира ибн Шу'ба. Мугира ибн Шу'ба, мы знаем, это один из подвижников пророка, алейхиссалату вассалам, и говорит Варрад: «Амля алия аль-Мугирату фи китабин иля Муавията ради Аллаху ан». Диктовал мне однажды, Мугира продиктовал мне письмо к Муавии, в котором было сказано, что пророк, алейхиссалату вассалам, «Кана якулу фи дубури кулли салатин мактуба», в конце каждого обязательного намаза говорил, то есть после каждого обязательного намаза говорил: «Ла иляха илlallah, вахдаху ла шарика лах, лахул мульк ва лахул хамду, ва хуа аля кулли шейин кадир, Аллахума ла мания лима атайт, ва ла му'тия лима манат, ва ла янфау зал джадди минкал джадд». Нет божества достойного поклонения, кроме Аллаха, у которого нет сотоварищей. Ему принадлежит вся власть, ему принадлежит хвала, и Он всемогущий. У Аллаха никто не воспрепятствует тому, что ты даешь, и никто не даст тому, чему ты воспрепятствуешь, не спасет обладателя величия от тебя его величия. И говорит, написал он ему также, то есть Мугира ибн Шу'ба Муавия ради Аллаху та'аля ан, Варрад писал, Мугира диктовал ему, да, ради Аллаху ан, что пророк, алейхиссалату вассалам, «Кана янха ан қиля ва қал, ва идаат аль-мал, ва касрати суал, ва кана янха ан укуки л-уммахат, ва ва'ди л-банат, ва ман'и вахат». Пророк, алейхиссалату вассалам, запрещал қиля ва қал, пересуды, и бесполезную трату имущества, ва касрату суал, многочисленность просьб или вопросов, и запрещал непочтительное отношение к матерям, закапывание живьем дочерей, запрещал отказы и докучливые просьбы. Хадис, который привел имам аль-Бухари и имам Муслим. Итак, это глава о том, что запрещается тратить имущество и губить имущество, направляя его на цели, которые не разрешил Аллах субхану ва та'аля. Аллах субхану ва та'аля по своей мудрости сделал имущество, маль, деньги, другое имущество, сделал для человека поддержкой. Хорошо, при помощи него, при помощи имущества человек решает многие свои нужды, касающиеся его религии, касающиеся его мирской жизни. То есть с имуществом связаны интересы человека, связаны его нужды. Аллах субхану ва та'аля говорит: «Валя ту'ту суфахаа амвалакум, аллати джа'алакум қияма». Не давайте глупцам ваше имущество, которое Аллах субхану поручил вам, чтобы вы за ним следили. То есть глупцам не дается их имущество, чтобы они распоряжались. Хорошо, сами. То есть Аллах субхану ва та'аля, мы видим здесь, что говорит о том, что нужно заботиться об имуществе, от его потери бесполезной. И запретил Аллах субхану ва та'аля поэтому посягать на имущество чужое. Сказал пророк, алейхиссалату вассалам: «Инна димакум ва амвалакум ва арадакум харамун алейкум». Поистине, жизнь ваша, имущество ваше и честь ваша запретны друг для друга, то есть неприкосновенны друг для друга. Аллах субхану ва та'аля поэтому упорядочил в своей книге вопрос деления имущества во многих местах своей книги. Сам субхану ва та'аля указал деление имущества, упорядочил этот вопрос. Аллах субхану ва та'аля сказал касательно добычи в суре Анфаль: «Ва'аляму анна ма ганимтум мин шей, фа анна лилляхи хумуса».
И знайте, что то, что вы получили из военных трофеев, то Аллаху принадлежит 5-я часть. И говорит касательно заката, Аллах Субхану Тааля говорит: «Иннама садакати ли фукараи валь масакини валь амилина алейха». Поистине закат дается очень бедным, и бедным, неимущим, и тем, которые работают на поприще заката. И говорит в суре Ан-Ниса Аллах Субхану Тааля: «Юсикум Аллаху фи аулядикум лиззакари мислу хаззил унсаейн». Завещает вам Аллах относительно, дает вам завет относительно ваших детей. Сыну 2 доли дочери. Сыну дается 2 доли дочери. И другие аяты, например, другие аяты, связанные с делением наследства и так далее, все это указывает нам на что? На то, что шариат уделяет внимание вопросу имущества. То есть этот вопрос важный. И поэтому мы знаем сейчас и видим, что многие государства, они сильны именно благодаря чему? Благодаря своей экономике, благодаря своему развитию материальному и росту. Поэтому вопрос имущества – вопрос важный. Поэтому человек, он не имеет права тратить, расходовать, портить имущество без пользы. Трата имущества без пользы имеет разные виды. Рассмотрим эти виды. Первый вид – это когда человек чрезмерствует в трате имущества. Это называется исраф. Исраф – запрещенная вещь. Запрещено проявлять чрезмерствование в том, что касается и еды, и питья, и одежды, и транспортных средств, и места жительства, то есть домов, там, где живет человек. Если человек переходит эту грань, то тогда он совершает грех. То есть, конечно, тратить, например, на одежду или на еду – это не грех, но если человек переходит грань, то это уже будет грех, который называется исраф. Поэтому Аллах Субхану Тааля говорит: «Сура А'раф, вакулу вашрабу, валя тусрифу». Ешьте и пейте, но не чрезмерствуйте. «Инна ля юхиббуль мусрифиин», потому что он не любит чрезмерствующих, расточительствующих. Переход вот этой грани называется исраф, расточительство. Это запрещено. И Аллах Субхану Тааля не любит тех, кто совершает подобное. Раз это переход границы, раз мы это сказали, дали определение понятию исраф, расточительство, переход границы, да, дозволенный, значит, отсюда делается вывод, что люди в этом не одинаковы. Люди в этом не одинаковы. Хорошо, то есть у богатого у него есть своя грань, у бедного у него есть своя грань. Если богатый, например, покупает в дом там мебель, или покупает машину, или одевает какую-то одежду, какую-то дорогую, да, предположим, для него, может быть, это что не исраф. Для него это соответствует его рамкам. То есть он не перешел рамки, потому что он богатый. Рамки своего богатства он и не перешел поэтому. Но если начнет то же самое делать бедный человек, то это уже будет для него исраф. Для него это будет расточительство, и будет для него это харам. И многие люди ошибаются сегодня из бедных или средних слоев, которые во что бы то ни стало хотят быть похожими на богатых и тратить так же, как они. И иметь то же, что имеют они. Это ошибка. Хорошо? И Шейх Усаймин, рахимахуллах тааля, приводит пословицу такую народную. Он говорит, что человек должен протягивать ноги сообразно длине своего одеяла. Эта пословица у нас тоже есть. Хорошо? То есть, если у человека просторное, длинное одеяло, соответственно, он может протягивать ноги во всю длину. Если нет, значит, соответственно, размеру своего одеяла. А так, что человек бедный и хочет быть равным богатым, хорошо, в своих тратах, в еде своей, в питье, в одежде, в том, что касается жены там, и так далее, или в транспортном средстве, или в том, что касается дома, в котором он живет, то это глупость, это харам. Делать этого нельзя, человеку не разрешается подобное. Некоторые люди совершают еще большую ошибку. Чтобы быть похожими на богатых, чтобы догнать их, идут и берут в долг деньги. Берут суд или берут какие-то кредиты, и потом возлагают на себя вот это бремя долга, мучительное. Для чего? Чтобы обставить свой дом, как сосед богатый, или купить такую же машину, как сосед богатый. Это тоже большая ошибка, и то, что запрещено Всевышним Аллахом. Поэтому исраф, и так это переход на границы. Аллах Субхану Тааля не любит тех, кто совершает исраф. И наоборот, хвалит Аллах Субхану Тааля тех, которые не расточительствуют, но и не проявляют жадности,
«Вакана бейна залика кавама», а бывают умеренными между тем и этим, посередине. Хорошо. Сюда же относится к проявлению исрафа, расточительства. Это когда у человека очень много одежды, без нужды человек меняет все время, хорошо, много одежды. Особенно многие женщины. Каждый раз, как только появляется какой-то новый фасон, тут же она обязательно должна купить. Обязательно идет и покупает, и полный дом одежды бесполезный совершенно. Хорошо. Как только что-то, только какое-то изменение в фасоне, тут же она говорит: я все это теперь не буду одевать, старое, буду покупать новое. Некоторые женщины играют с рассудками своих мужей, управляют своими мужьями женщины, говорят: купи мне то, купи мне это. И становится, что теперь не мужчины, наоборот, над женщинами попечители, а женщины становятся попечителями над мужчинами, руководителями над мужчинами. Зачастую так, кроме тех, кого помиловал Аллах Субхану ва Тааля. Человек, он должен быть мужчина, он должен быть мужчиной, он должен воспрепятствовать женщине расточительства. Хорошо. В том, что касается и его собственного имущества, и, конечно, и ее имущества тоже. Но мы сказали середина, конечно, потому что другие люди впадают в крайность жадности. Это тоже то, что ненавистно Аллаху Субхану ва Тааля. То есть это должна быть середина. Так, это первое, на что нельзя тратить имущество, губить его, это что? Расточительство, исраф. Переход грани в дозволенном. Переход грани в дозволенном. Второе, это когда тратится имущество на нечто запрещенное. Например, те, которые покупают сигареты или тому подобные вещи. Это харам. Харам. Почему? Потому что Аллах Субхану ва Тааля запретил подобное. Потому что человек здесь губит имущество, которое дал ему Аллах Субхану ва Тааля, на запретные цели. Тратит деньги на вещь, которую сожжет. То есть буквально сжигает вещь. Потому что купит сигарету, она сгорит. Получается, как будто он прям деньги взял и поджег, и они сгорели. Хорошо. Помимо того, что это грех расточительства, плюс тут еще и грех тому, что он вредит своему здоровью, потому что мы знаем, что врачи единодушны. Будь то мусульманские врачи или даже врачи неверных, единодушны в том, что эта вещь вредная. Очень вредная, что ее нужно остерегаться. Поэтому даже государства неверных сейчас, их страны, которые там достигли прогресса материального и так далее, научно-технического и так далее, они и то, что запрещают сейчас курение. В общественных местах однозначно у них нельзя. И даже в каких-то частных собраниях тоже нельзя, иначе как по разрешению. Только обязательно просят, можно, если разрешают, только тогда курить. Потому что все знают, что это вредно и для того, который курит, и для окружающих, которые вдыхают этот воздух. Даже, субханаллах, запрещают они портить слои атмосферы, которые над их государством. Каким образом? Что запрещают курить в их самолетах, когда именно влетают на их территорию, чтобы не портили воздух над их государством. Субханаллах. Потому что это вредно. Но, к сожалению, почему-то делают это кафиры. Первый, кто должен это сделать, это мусульмане. Сейчас мусульмане наоборот. Видите, человек достает, среди людей сидит, достает сигарету, начинает курить, дымить. Хорошо. И не думает ни о ком. Совершает несколько видов харама сразу. Во-первых, для себя харам, вредит и портит имущество свое, расходует. Во-вторых, он еще причиняет вред мусульманам. Аллах Субхану Тааля говорит: «Валладина юзуна муминина валь муминат бигайри мактасабу факад ихтамалю бухтану исма мубина». А те, которые причиняют вред верующим мужчинам и верующим женщинам, без того, чтобы те заслужили, это сами навлекли на себя, да, то они берут на себя груз, бремя, очевидное прегрешение. То есть они вредят людям. Они вредят людям. Хорошо? Поэтому это харам. Человеку запрещается покупать что-то, вот подобного рода сигареты и так далее, он совершает грех. Если он это продолжает все время это делать, значит он упорствует в грехе. Даже, говорят уляма, это лишает человека такого качества, как адаля. Адаля, то есть добросовестность, что это значит? Это качество, которое делает человека вправе быть свидетелем в суде. В шариатском суде у тебя должно быть качество адаля, то есть добросовестность, что ты надежный свидетель, не нечестивец. Хорошо? Поэтому некоторые уляма даже говорят, что тот, кто курит, лишается вот этого качества. Это значит, что он не может быть и свидетелем, и он не может быть даже вали, то есть не может быть опекуном для тех, для кого он, по идее, опекун.
Многие уляма говорят, что даже такой человек, который курит, он не может женить, выдавать замуж сам свою дочь. Что, почему? Потому что он лишился этого качества. Он лишился качества добросовестности, он стал фасик, он стал нечестивцем. А мы знаем, что некоторые уляма считают, что нечестие, отсутствие добросовестности, отсутствие адаля препятствием для того, чтобы человек мог быть вали, опекуном для своей подопечной. То есть вопрос непростой это. Поэтому, как многие говорят, да ничего, хорошо. Есть мнение, что макрух и так далее. Конечно, это глупость. Это глупость. То есть очевидно для человека, который ищет истину, все очевидно в этом вопросе. И ясно. Другой вид порчи имущества человеком — это когда человек тратит на что-то, в чем нет пользы. Как, например, тратит на какие-то фейерверки, петарды, там, огни и так далее.